Октябрь для клуба «Спортданс» Гомельской средней школы номер 45 стал поистине жарким месяцем. Сначала участие в этапе чемпионата мира по спортивной аэробике в городе Либерец, Чехия, а вслед, как экзамен на прочность, международное соревнование в Эстонии. Выступление коллектива прошло проверку серьезных соперников и строгих судей на «Отлично», а композиция Игоря Антропова в номинации «Соло мальчики» пополнила копилку медалей «Спортданса» еще на две – золотые. Мне было очень приятно, когда к нам подходила делегация Чехии, делегация Австрии, россияне. Они пожимали руку и искренне нас поздравляли с успехом, потому что все наши спортсмены, которых мы взяли на этап чемпионата мира, прошли в финал. Здесь говорят, небольшой возраст не помеха для серьезных спортивных побед, а обычная общеобразовательная школа не самая худшая площадка для воспитания перспективных спортсменов. Нам повезло в свое время их открыть, их найти, то, что они пришли именно к нам и именно занялись именно этим видом спорта. Ну и, конечно же, очень большой труд как педагогов, так и всех заинтересованных. И это очень большая заинтересованность родителей. Без их поддержки, вот иногда, когда нужно было действительно направить ребенка, где-то поддержать его, где-то были неудачи, вот либо требовались какие-то финансовые вложения. Выход спортданса на международные помосты потребовал новых усилий, прежде всего тренерских. И сейчас вместе со Светланой Кашанской детей тренирует и Владимир Ермаков, спортивный педагог Гомельской школы гимнастики номер 4. Сама же команда «Спортданс» приняла открытую конфигурацию и уже не ограничивается только учениками 45-й Гомельской школы. Между тем, опыт этого коллектива достоин изучения, а наработки – распространения в общеобразовательных школах. Такой пример, он единственный у нас в области, и, пожалуй, даже единственный в республике Беларусь. И нужно подготовить только специалистов. Несложно найти помещение. Вот это класс стандартной школы. Сделать э, оборудование определенное, зеркала повесить, пожалуйста, ковровое покрытие. И в принципе могут детки заниматься и пытаться по-своему проявлять себя. И стремиться к новым вершинам и мечтать о следующих стартах. Как мечтает каждый из 30 юных спортсменов спортданса, у которых, к слову, времени на отдых немного. Уже в середине ноября их ждут соревнования в Клайпеде, куда на Кубок Балтии снова съедутся сильнейшие детские клубы Европы.